Учреждение класса X-Key для широкого распространения. Фонд SCP уполномочен сделать это международное объявление о безопасности. Приблизительно в 10 часов ровно вчерашнего дня произошло неизвестное событие, изменившее Солнце, что привело к значительным жертвам среди гражданского населения. Любой солнечный свет, включая отраженный от Луны, превращает живых существ во враждебные аморфные массы. По оценкам, более 6,8 миллиардов людей уже подверглись трансформации и могут считаться погибшими. В связи с развивающейся ситуацией, всем выжившим необходимо соблюдать следующие меры безопасности. Рекомендации по выживанию. Избегайте солнечного света. Избегайте лунного света. Если необходимо выйти на улицу, полностью закрывайте тело плотной одеждой. Избегайте лесных массивов. Для защиты от аморфных существ используйте огонь или режущие предметы. Огнестрельное оружие малого калибра неэффективно. Соблюдайте эти правила, чтобы остаться в живых. Если у вас есть возможность, направляйтесь в зону 19 фонда SCP. Удачи всем выжившим. Примите тьму, бойтесь света. Николай, Женя, Татьяна, Иван. Николай, Женя, Татьяна, Иван. 24, 11, 35, 24, 11, 35. Василий, Ольга, Дмитрий, Ольга, Константин, Леонид, Елена, Василий. 48, 00, 00, 48, 00, 00. Я периметр. Я периметр. 19, 55, 76, 19, 55, 76. Код закат. Код закат.